Доброго времени суток, друзья. Я, как и раньше, путешествую, езжу еду сейчас в электричке, да. То вот, есть вот такие вот пейзажи, видно сквозь стекло, которое вот слегка замыленное, да. То есть, вот. вот там далее видно растет кукуруза. Уже вечереет, то есть на минутку уже становится все э, вечернее, вечерняя программа. Вот видите, вот э, там электрички, э, вот. и соответственно я э, еду и решил э, записать репортаж, да, вот репортаж вот, поездки, да, и вот э, ну, в принципе. Наверное, каждое, каждое видео и каждая запись важно, чтобы они были интересные, да? Вот. Ну я хочу сказать о том, что э, путешествие это важно. И вы знаете, 20 лет назад вот, или там 30 лет назад наши еще там родители, наши дедушки, бабушки, да, они ве верили в то, что вот они создадут там колхозы, потом из этих колхозов они выйдут и родных будет пикуваться держава, то есть они заверяли своих детей, Бабу... бабушки там говорили своим внучкам, дочкам, что вот идите, развивайтесь, вот про вас будет заботиться эта система, про вас будут заботиться эти вот установы, которые вот они же самые думали что они создают и что создается все во благо общества вот вот видите вот как раз вот мы приехали остановились вот сейчас вот остановка такая интересная вот вот, вот. видите вот так я тут вышел из электрички. И раньше я увлекался таким, что, допустим, выходишь из электрички, и потом в самый последний момент заскакиваешь в эту электричку. И один раз даже был такой случай, 4 часа ночи, электричка, она выскочила без меня, да, то есть уехала. Вот видите, вот, вот люди добрые, вот сверчки спевают, вот так вот добротно живем на нашей земле, да, с братами землю ремо. Вот, и как Як показав Тарас Шевченко, каже, ми їх сльозами поливаємо, то ми більше поливаємо не сльозами, а все-таки надіємося, що будемо е, поливати посмішками. Тобто да? Вот. І от е, е, на, наївні люди, які ще жили 30 літ-40 літ, хтось корову позаводив, хтось свиней позаводив і виходить, якби, вірили в те, що. Что они выбрали кого-то, да? И этот кто-то им будет э, им служить. И будет э, делать свои действия во благо народа. Вот. И как получается? А получается так, что вот это все, вот эти все земли. Вот, видите, вот электричка сейчас скоро будет отправляться. И оно все. Все получается. Стало не наше вдруг. То есть, вдруг, э, вот эти земли сказали, вы, вы нам доверитесь, но вы дураки, ну, соответственно, то есть, когда люди создавали, они думали, вот будут колхозы, они думали, будет народный бизнес, народное хозяйство, будут э, коров доить, э, потом сдавать свое молоко, к примеру, там в, в сельско-господарские угидья и, соответственно, на этом всем зарабатывает да, вот. Ну, допустим, там бачку привез порося, порося там заколол, как бы семья вся ест, колбасы делает, да, то есть, женки на городы повыходили, и все верили в то, что были отголоски еще вот этого коллективизма, да, то есть, были отголоски вот этого вот коллективной собственности, вот, были такие вот понятия, коммунальной коммунальная собственность, это еще было. Вот, кстати, проводница только что прошла. Вот. вот такие вот путешествия. Вот. И... и была наивная вера в то, что, то, что вот никто никого не обманывает, вера в систему. И люди многие они и до сих пор не понимают, что что-то происходит не так однако они не то что э, э, не хотят верить во что-то они заставляют себя верить да? потому что им сложно признать что э, им придется стать на, на, на путь обновления на путь внутренней борьбы определенной да? то есть вот, на путь того что им придется что-то менять и эти перемены будут кардинальные и что в целом в целом их обманули. Потом все-таки уже в 2005 году да и что там в 2005 начиная уже с 1997 года начали вводить приватизации да? то есть все вот эти земли которые ну не земли а установы которые были там коммунальными были, э, э, установами были Дальше установом были в коллективной власти, то есть все начали приватизировать. Да? И назвали это в учебниках экономики, назвали это перехидная экономика. Да? у нас перехидная экономика. Вот. Ну что произошло по большому счету? По большому счету все начали заводить в реестры приватные, приватные приват, приват, начали приватизировать коммунальную властность, соответственно, начали создавать монополии, то же самое и харчеву монополию, да? То есть, например, зачем им покупать уз? молоко если к примеру молоко с домишками для них будет дешевше. Да? Вот, молоко с домишками там допустим какую-то лактозу вот купили э, лактозную су, сульсенцию и она будет дешевле чем например молоко к примеру э, у какого-то там бабушки в каком-то селе да все, все. вот так вот путешествуем. а что сейчас за остановка 86. А, 86 километр, да? Ага, Но у меня свой канал, ну тут я сейчас э, видеоролик снимаю. М -м -м, да. Так что подписывайтесь на мой канал. Называется э, Мужчина, правосубъектность, людина. Даны. Ну, вообще раньше назывался какой человек канал, а сейчас получается правосубъектности люди да? ну, потому что это связано с правосубъектностью название усложнилось но зато оно более точно передает в принципе правовые основы самой правосубъектности и сути да то есть что такое вот такие правовые вопросы правовые юридически они как бы находятся внутри системы, а правовые вопросы они уже выходят из самой системы. То есть они как бы извне уже получается. Вот. А, Поэтому так. Ну заодно. Да, <связывайте> так что подписывайтесь, если что, да. Сами посылку через сами выходите. <связывайте> так. Если что, подписывайтесь <связывайте> да, на канал. <связывайте> так что вот так, дорогие друзья. И потом они начали понимать, что в принципе, процессы происходят похожие, но не одни, одни и те же. Ну и для того, чтобы не высовываться, да, потому что у нас еще многие, знаете, как еще со сталинских времен там говорили, что вам высовываться не надо, потому что не, э, не высовывайся, там, а что если по шапке дадут, да? Вот и поэтому у нас как бы и создалась такая вот ментальная пропасть. Как вывод хочу сказать то, что э, вот люди, видите, да, в возрасте, вот, себе вот, вот, тачку, вот та взяла свою тачку, везет ее, там ее человек встречает, да, там какая-то колбаса, там какие-то помидоры, то есть, как бы люди живут, и у них, вы знаете, есть вот это внутреннее еще вот э, постсоветская уверенность в том, что вот... Э, Про них піклується держава, і це є безкорисно. тому що вона приці повинна піклуватися і повинна діяти е в межах е прав людини, тобто в межах дотримання прав людини. Так? І держава це апарат служіння народу. І нужна що таке народ, і що таке держава. Так? Тобто держава це апарат. Одні із версій ієрархічного господарства. Але насправді сам апарат повинен створюватись для служіння саме народу. У нас як народ він є у нас народ республіки Україна і республіка з Латині переводиться як справа народу. А виходить, по-другому, що людей просто говорять, простіть, нам треба заробляти, Нам мы хотим, система была построена э, на то, чтобы просто побыстрее продать, все, побыстрее урвать какой-то кусок. Неважно, какие-то будут последствия для народа. Главное, чтобы что-то перепало. Да? И по большому счету продажная коррупционная система, и вот, которая э, и привела к данным событиям, результатам. Вот видите, опять э, едем. Опять вже село, там уже поле зорано. От. Воно. Рельси. От. так ми, батько, живемо. Смієшся, батечку, над нами, а може й радишся з панами. Як править світом, аж дивись. Вон гай зелений похилився, А он за гаю виглядає, садок не наче полотно. Аж подивишся ж, правда, рай. Та подивися та спитай, що там твориться у тім раї, да? Звичайна радість та хвала тобі, єдиному святому, за дивні твої діла. Хула всьому ні-ні нічого, нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли. Так писав Тарас Шевченко про паничів'яте, що била середина 19 століття. И вот вы знаете, как один из классиков говорил так, что новое это хорошо забытое стадо. И вот мы снуем по этой электричке через луны, через поля, через деревья, вот, рельсы, вот. Бабы он повыходил, торбу забрала, человек зустрив, и как А вопрос тогда заключается в том, Вопрос в том заключается, кто возьмет за себя все-таки, кто, кто все-таки признается себе в том, что он может в, этой, в этом мире, неважно, один он, не один с кем-то в команде, что-то изменить, привнести что-то новое и э -э Показать не только своим примером Своими поступками То, что ты можешь что-то это сделать да? вот. Потому что только своим примером вот. Итак, я Благодарю за внимание Я благодарю за просмотр Пусть эти вечерние пейзажи Напоминают нам о том Что когда мир мире правит алчность И меркантильность Человеческие чувства По страм Герберта Уэльса Все еще продолжают существовать До новых встреч